Сегодня я хочу порекомендовать вам для чтения рассказа замечательного детского писателя Юрия Коваля. И предлагаю вам прослушать рассказ, который начинается «Дед, баба и Алеша». Надеюсь, рассказ вам понравится, и вы захотите, чтобы ваши дети прочитали рассказы этого замечательного писателя. Итак, заспорили дед да баба, на кого похож их внук. Баба говорит: Алеша на меня похож, такой же умный и хозяйственный. Алеша говорит: верно, верно, я весь в бабу. Дед говорит: а по-моему, Алеша на меня похож. У него такие же глаза, красивые, черненькие. И, наверное, у него такая же борода большая вырастет, когда Алеша и сам вырастет. Алёше захотелось, чтобы у него выросла такая же борода. И он говорит: верно, верно, я больше на деда похож. Баба говорит: какая борода большая вырастет, это еще неизвестно. Но Алеша на меня куда сильнее похож. Он так же, как я, любит чай с медом, с пряниками, с вареньями, с ватрушками, с творогом. А вот как раз самовар поспел. Вот сейчас и посмотрим, на кого больше похож Леша. Алеша подумал немного и говорит: пожалуй, я все-таки сильно на бабу смахиваю. Дед почесал в затылке и говорит: чай с медом – это еще не полное сходство. А вот Алеша точно так же, как и я, любит лошадей запрягать, а потом на санках в лес кататься. Вот сейчас заложим санки, да поедем в лес. Там, говорят, лоси объявились. Сено из нашего стажка щиплют. Надо поглядеть. Алеша подумал и говорит: знаешь, деда, у меня так странно в жизни получается. Я полдня на бабу похож, а полдня на тебя. Сейчас вот чаю попью и сразу на тебя похож буду. И пока пил Алеша чай, он точно так же прикрывал глаза и отдувался, как бабушка. А уж когда мчались на санках в лес, точно так же, как дед кричал: но, милая, давай, давай! И щелкал кнутом.